Нету времени на крутые приколы? Заходи, приколки от хлеба и зайца. Очень смешные и очень позитивные приколы. Не займет много времени. Заходи, подпишись. Ссылка будет в описании. Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Клуд и мой друг, который куда-то ушел, видимо, наверное, где. Но это не важно. Мы сегодня и мы попытаемся затащить всех, да. Конечно же, что-то же не выйдет. Конечно, что это не выйдет, но попытаемся. Ждем первой ставочки, народ. Не переключайтесь, что. А и мы тем б... а возвращаемся. Брачо, тут уже все тут. И давайте вложим вещи. Так, о чем а что он А, ага. Так, ложить через... Вложим через клеят. А, нет, не через, через...

Пожалуйста, быстрее быстрее быстрее, <какл> быстрее, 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 быстрее! Я пока <какл> пойду. Так, все, я отправил. Да, я отправил. И ждем, смотрим. О, на кону косали. Мы себя выключили. А, а может, блин, ты мне не сможешь показать. А, я, да. Может, ты спрашиваешь. О, хорошо, что я его отправил. Ух, я пусть сейчас фото... Сейчас ссылкушки. Ну вот, короче, по изголовую точку. Так. Да, это прикол нет хлеба и зайцы, подпишитесь обязательно. Так хорошо, что я всралась. Вот уже и всралась. Как хорошо, что я положил. И где моя ставочка? Она где? Где моя факенная ставочка? А, подождите, ваша ставка обрабатывает. Вот сейчас как раз моя ставочка залетит. И мы за нее поборем. Все. Вот, да. Моя ставочка залетела, 4%. Конечно, я вложил какой-то дубницом. 2-2 рублей. Очень два. прикол. Mm. Меня этот сайт не открывает. Печально. Ну надо на ну, видеомночку. Так, и, и, и у меня процент такой маленький. Ну, что тут загадаешь, в принципе? Как сторона? У тебя этот. Так, и мы вложим вещи еще раз. Они нас не вложить, давайте подкатим, не подкрепить Давайте положим кейсик один. Два кейсика и это херню. Ну. И все. надеюсь, Здравствуй, мы все равно будем как всегда. Так, так, давайте отправим. <звук> ну так, что там пока залетело? 183 рубля. А, хрома 3. Есть, это очень. Как Видно? на видео рыгнул, так и все, и поперданул. Это очень очень плохо, и мы, конечно же, встрем. Да. Так. Ч ⁇ гнешь? Он несколько подбирал. Так, ну, в принципе, мы встрем. У меня 3% шанса, но я бы могу... Вот сейчас подложить немножечко под вот. вот, да, у меня шанс немножко вырос. И все равно 8%. Насколько? 8%, На сколько? 8 у меня шанс. А да, у тебя вообще сколько было? Ну, у меня было 2. Так, ну ладно. Я, конечно, могу найти босс червей, но это слишком опасно. Так. так. Босс червей это очень опасно, так что я вам попробую вот так затащить. Конечно же, я... что я тут сру примерно? Петушок, этот аук, нову. Ну да, ты себе всегда всираешь. Больше у меня просто нет ничего. Стоп, так я не хочу ничего класть. давайте вот так вот пока. Так первый заходе будет на ну, такой сильный, я не буду топить. Если я выиграю, то... Я не знаю, это очень страшно, понимаете? Это было страшно. О, все, последние ставки принимаются, и все. Сейчас это, но... ну, А, ну да, рентген. Зашибись. Все, я встираю вещи. Спасибо за просмотр. Так, с вами был Good Боди, потому что если я выиграю, то я буду орать. Хотя я не выиграю. Так, ну если я, я выиграю... Пристаю. Ну, не, если я выиграю на 2%, это... Ну, сам! Ах, если я выгляну из где я прячусь, вон где я. Если ты себя обидишь, да. ну в принципе да, выиграла эта фигня, теперь положил рентген, я опять просрал свои вещи, но ну, я хорошо что бросала шинку. Так и, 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 и на этом, наверное, первую серию закончим, или нет? А? Ну можно, да можно, да, достаточно до каждый день, да. Кстати, ссылка на мой профиль будет в описании, можете там поддержать, и кинуть всякие а шипотреб, мне как бы вот, вообще. И вот, спасибо за просмотр, с вами был Гузбони и Брэд Шоу. Да, всем удачи, всем пока. Бай-бай.